Доброго дня, дорогие зрители! Мы находимся в деревне Сокули, коттеджный поселок Фаворит, в доме в стиле барнхаус, где наша заказчица буквально неделю назад установила отопительную печь от нашего бренда София с нашей помощью. И сейчас мы возьмем небольшой отзыв о том, как прошли наши работы и в целом. Алевтина, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, буквально пару слов о доме, как вы пришли к идее построить себе загородное жилье. Изначально мы не могли никак определиться, что это будет дом для постоянного проживания, либо это будет дача. Очень долго выбирали этажность, да, это будет один этаж или это будет два этажа. В итоге мы поняли, что мы не будем здесь постоянно жить, что мы пока не готовы к загородной жизни вот именно в формате постоянного проживания, и решили попробовать начать с дачной жизни. Поэтому выбрали такой одноэтажный барнхаус, так, чтобы можно было оптимально, в принципе, разместить семью и почувствовать атмосферу этой загородной жизни. Скажите, пожалуйста, в поселке газ, свет, какие коммуникации имеются? В поселке газа нет, поэтому мы строили энергоэффективный дом с утепленной шведской плитой. Электричество, да, понятное, отопление тоже от электричества будет. У нас единственный отопительный элемент – это только водяные теплые полы, потому что никаких других отопительных элементов в доме нет. Для чего печь нужна? Печь как раз-таки, да, кроме визуальной, да, составляющей, что тоже было очень важно при выборе, как раз-таки это печи. Она у нас по стилю очень подходит, как раз-таки минимализм и в сочетании с каким-то более-менее похожестью на камин, да, то есть это как-то так создает такой объем. Да. Плюс еще, когда я посмотрела на технические характеристики и теплоотдачу, в случае, не дай бог, да, когда электричество у нас отключают, чтобы мы были спокойны за то, что у нас есть альтернатива, и мы здесь точно не замерзнем. То есть 90% людей установили такие камины, как альтернативный источник тепла? Да. То есть базово что-то обогревающее есть, но если что-то случится, всегда есть возможность распалить и в зимний день, в минус 20, спокойно остаться в доме и никуда не торопиться, никуда не уезжать. Почему выбрали именно нас для реализации вашего проекта? По-честному, выбирала картинку. Это единственное, что... Все остальное как-то уже избито, вот эти вот там, да, вот финские какие-то там такие овальные, вот эти все печи. Плюс они еще накаляются, насколько я знаю, да, и при прикосновении, да, они будут горячие. Поэтому это все как у всех. Хотелось что-то такого более теплого и индивидуального, так сказать, эксклюзивного, да. Вот. Я вот сразу же попала на картинку на просторах интернета. Вот. И дальше уже остановила выбор на этом камине, только потом уже начала технические характеристики изучать и поняла, что именно этот камин нам решит все проблемы, которые могут там, да, как альтернативное тепло, в том числе как источник какого-то там очага, да. Вы дотрагиваетесь до камня, не горячо? Вообще, даже приятно, плюс еще он такой мягкий и прям гладкий, вот очень приятно трогать его. Температура верхней плиты могут доходить до 100 градусов, это в пиковом режиме. Сейчас она порядка 40-50, поэтому очень приятно трогать ее, и это безопасно. Это тоже один из факторов. Да, конечно, потому что дети, животные, понятное дело, что они все проверяют тактильно, но не хотелось бы, чтобы это был какой-то опыт, и они от страха убегали от этой печи. Еще один момент, почему именно эта печь, потому что не хотелось делать подготовку стены, для того, чтобы вот это вот, как это называется, пожарная безопасность, да, задняя противопожарная стенка, да. Да, поэтому вот хотелось оставить стену в том виде, в котором она есть. Если что, у нас есть обзор на эту печку в этом доме, и там я рассказываю, почему мы не делали фальш-стенку заднюю противопожарную. Опять же, за счет этой печи. Алевтина, благодарю вас за такой максимально раскрытый ответ. Я думаю, нашим зрителям будет очень приятно. Спасибо вам, с вами было очень приятно работать. Начиная от момента замера, подготовки, доставки, все клиентоориентировано просто на высшем уровне. Супер. Спасибо. Спасибо большое.